Так, сегодня 13 июля 2021 год. Значит, здесь смотрим на костер. Есть такая культура, кормовая костер. Вот он уже созрел. Вот его, он практически ждет уборки. Вот он в таком виде. На сегодняшний день он где-то, полтора метра, да? Где-то полтора метра высоты. Может быть, не лучший вид для того, чтобы показать массу. Ну вот так вот это вот семена представлены. О, а можно вот так сюда? Я сейчас, Да. ну я сюда стану, Да, чтобы это. конечно. Так, я просто стану. Вид покажу, что он не маленький, потому что так по-другому не увидишь. Вот. То есть, в принципе, вид довольно нормальный. А сейчас я пройду в поле и посмотрю. Спасибо. Так, ну вот он в поле. Вот так выглядит костер. Вот. Понятно, что это костер семенник. Он реже всегда сеется, реже выглядит. Но по внешнему виду, по его массе можно сказать о том, насколько у него высокий потенциал сена, насколько потенциал зеленой массы. Вот таким образом.